Говорили, что в обличье у поэта нечто птичье, египетское есть. Было нищее величие и задерганная честь. Живем под собою, не чуя страны, наши речи за 10 шагов не слышны. Я сонный, красноглазый, как кролик молодой, я спать хочу, вожатый, веди меня домой. Все большое далеко развеять из глубокой печали. Восстань.